Тега. Тега, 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 тега. Тегоньки, тега. Тега, тега. Ох ты. Страшно. Петух молодой поет песни, слышите как? Учится петь. Всего несколько дней. Вот здесь один все кричит и кричит, и что кричит, непонятно. Вроде все нормально, ничего у него не болит. Но я так думаю. Пьет, ест, все нормально, хорошо. Спит ночью. А днем орет.
А, к гусятам пошли. О! Ой, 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 как хлебушек любят. О, примчался. О, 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 забегали, забегали. У всех по куску, слышь, в клюве. И все бегают друг от друга. А что бегают-то у всех есть? Один бросает, второй берут. Курица сама ни одного кусочка не съела.
Куда пишете? Куда пишете? Зачем вы пишете за мной? Смотрите, смотрите. Нет, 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 не беги, не беги. Не беги, не беги. Сейчас я принесу вам еды. Подождите. Как у вас дела? А? Нюра, тебя они не обижают? А? Не обижают? Смотрите. А что вы? Вот он, петух-красавец. Черный. Ну, а вы что не идете? Идите, давайте, ешьте. Я на всех принесла. Ну, а ты что? Ты все за мной ходишь? А? Рич, ну, да ты мой хороший. Все меня караулишь, ходишь. А тощий-то стал какой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Это, знаете, кормлю-кормлю, а все не в коня вез. Ой, реча-реча. А зимой был толстый, хороший, красивый. Но замучили коты чужие. Не дают покоя ночью. В огороде лазят, да? Приходится охранять. Маленький мой. Рич, ну поговори хоть. Что-то ты прямо обиделся, что ли? Да ладно. А это вот принцесса с сынком ходит. Представляете, так и не села на яйца. Нанесла целое ведро яиц нам, а сесть не села. А ходит, каждую ночь на них садится, греет вроде как. Непонятно. Ну, хоть яиц нанесла. Мы всех гусят вырастили на ее яйцах. Она наша кормильца в этом году. Хотя Толя что-то на нее зуб точит. Не знаю, как будет обстоять дела. Да, Рича, ну, сейчас, подожди. Ага, ага, сейчас, сейчас он тебя. Сынок, с ума сошел, котика обижать. Нельзя нашего котика обижать. Да, Ричик? Да, пойдем, пойдем, мальчик мой, пойдем. Ой, обязательно через верх надо. Пошли, пошли. Пошли, моя золотая картинка. О, опять через забор. О, ну давай. Ой, слышали, петух молодой орёт. Ой, так смешно, не могу. Орича, орич. Что творится у нас во дворе с тобой, а? Сам не знаешь, и я не знаю. Ой, слышали? А вот у меня огурчики перед избушкой. Цветут, цветут. Но уже начали, да, собирать огурчики. Уже кушаем помаленьку. Помаленьку, правда. А вон петух в окне кричит. Слышали? О, о, что это за бойцовский вид такой? О. У меня тут цыпленок черный и белый. Вот такие воинственные. Черный так вообще прям не терпит, даже мимо никого не проходит. Сразу раз в позу встает в бойцовскую. Где он есть-то? Где твой черненький? Ну, сидишь, отдыхаешь, красотка.